Зустрічайте наших гостей дві е, чарівних дівчини. Е, запрошуємо, Ірина та Марія. Запрошуємо вас е, до нас. Доброго ранок, ну, добрий добри ранок. Добрий добри ранок. Займаємо собі проводитися на диванчик. диванчик. жовтеньке до жовтого. Так, бачите. Ми мені. в тренді. Так. Ви, ви так, ви знаєте, як прапор України майже. Да. А, розповім нашим телеглядачам, хто це до нас приїхав. Ой, щось я не можу нормально <гументно> сидіти. Так. На, на, Давайте похря. По-перше, <гументно> доброго <тримаєте>, ранку. <поправляться? правляться> По <-перше>, доброго ранку. Скажіть, що когось сьогодні приїхали. Одразу приїхала з Києва до нас на ефір. Одразу, да. так. Одразу. Да. Це, це дуже приємно. Тобто ви ніч не спали. Ну, немножечко, ні, ми не приїхали на машині. немножечко поспали, но с самого утра мы уже вот в рабочем состоянии. Так, мы пока держим интригу, мы да. не рассказываем, кто вы, но сейчас зараз... Це прозвучить. Зараз закінчиться ефір і ми розкажемо, хто вас я жартую. Так, біля нас я би сказав навіть один такі представники фешн-індустрії моди, б'юті, мейкапу, тобто візажисти і боді, як це називається, бодітніри. Пейнтнери. Я знаю, знаєте, я тільки що в нові англійські слова. фешн бюті я знав і так далі. Тобто, я вже сьогодні буду по вулиці ходити там болі. Давай вот так, да. Да, трохи э, не позорились перед людьми, что не можем вымывать эти слова. Вы расскажите, кто вы есть, Андрей. Сейчас почуваемо. по полочкам. Мы с Марией команда you Vision. Э, мы как бы мастера да те, которые несем мир красоту. То есть э, получается так, что очень часто ну, вот женщины они не умеют ухаживать за собой. Это выглядит смешно, когда приводит муж ее в студию и говорит там вот сделайте с нее красавицу. Но это уже Чтобы то есть. Я любила ее. Некрасиво. Она приходит в студию с грязной головой В общем, ну, то есть, да Мы несем вот эту красоту Мы учим женщин, девушек, девочек Да, ухаживать за собой, быть красивым Потому что, ну, действительно Кто, если не мы, как женский пол Принесем в этот мир красоту Тут я не могу спорить Правда, то красивая женщина Будет мужчина к ней, да? Ну, ты выходишь на улицу И твоя девушка нам в 300 раз Горнейшего глядает, чем ты А ты даже в спортивном костюме Ты думаешь, слушай, что-то не так Нужно пойти магазин, да? Мы с мужчинами тоже работаем. Очень приятно. Мужчина это тоже, да, потому что действительно, когда идет красивая женщина, и мужчина возле нее должен быть в подстать, да, как говорится. Поэтому это все комплексно. Нельзя просто покрасить стену, нужно ее сначала, подготовить. Правильно. Да, а в принципе мы вот работаем, правильно? Мы же работаем, ну, как бы, да, для клиента, для женщин. Но женщина это делает для кого? Для мужчин. Для своего мужчины. В принципе, вот мы работаем на мужчину. Потому что вот она приходит, да, свадьба у девушки. Она говорит, я не хочу быть накрашенной. Ты объясняешь, это же будет фото. Все-таки нужно. Мой молодой человек, будущий муж, сказал, мне не краситься. То есть она будет делать, прислушиваться к мужу. Вот так. Да, Поэтому вот жизни, как. Что скажет, то и женщина Я же вижу, потом пройдет 5 рок и вы фотографии. И человек вас накрашенный там, то тоналочке. Это вы не знаете. Мужчина, да, вот она красивая девушка. да, все-таки камера, мы знаем, она съедает цветы фото. А мужчине объясняю, что все-таки лицо оно имеет какой-то свой рельеф. Есть эти точечки, неровность. Их нужно все-таки затонировать разуметь. Да. Правильно. И вот этот идет барьер. Мужчина, даже вот когда ты работаешь на съемочной площадке с мужчинами, они сразу смывают этот быстротон, дайте салфетки, ну, дайте там жидкость. Быстро, быстро. быстро да. Я иду к стоматологу. Мне ну что обо мне подумает Там у стоматолог же, там не ориентации то и ну да. вот такие вот. И ты объясняешь мужчине, что вы же потом смотрите себя и понимаете, что, ну, как-то некрасиво. Он такая красивенькая, он такой весь прощавенький, такой весь... Вот так ну, он, друзья. Такой вот. Не не про, на, про, про нас же да. рассказала. Да, все-таки мужчины тоже должны обращать это внимание на себя. Ну, а э, э, также ваша команда я знаю, занимается боди-артом и гримом. Да. да. А В нас в Украине, как он процветает, этот грим, для кого его нужно? Для кино или не только для кино, для моих oh. фотосессий? Ну, чиновцев. это только начинающие, как бы начинает вот это вот веяние боди-арт и профессиональный грим, только начинает в Украине набирать обороты и славу. А мы помогаем, да, вот рассказать, что такое боди-арт, и что с ним делать, и где его можно применить. Ну, вот я даже дополнила бы, да, со своей Стороны, что вот боди-арт, он как бы это ж, по поверье уже идет с давних времен. Это то, что там индейцы себя разукрашивали, да? И вот, допустим, в Египте это все-таки какой-то символ идет. А те же у нас Индия, да? Девушки, они же обязательно, допустим, до свадьбы, это целый ритуал. Ну вот как Мехенди, да? Это тоже роспись. Это под стать боди-арта. И у них есть такое поверье, что всю девушку с ног до головы расписывают росписью махенди, Это хна. Да, да это растение, которое растет, и его специально растворяют порошки, запаривая, там специально такой ритуал, лимоном его... Фиксирует, и получается. Чтобы да, да. Ее сутки расписывают. Ничего. И расписывают женщины все. Это получается, как бы каждый несет свой вклад. И в этом всем орнаменте закладывается какой-то шифр, который, ну, вот супруг должен разгадать. И потом, Кстати, как пока интересно. не сойдет да? весь рисунок Брачная с тела, но... она не имеет права подходить к домашним обязанностям. Она не моет посуду, она ничего не делает, ничего пока особей. полностью весь рисунок не сойдет с тела. Короче, Ой, Ой, я я я знаю. Знаю. там, например, это такое, что такое: там зарубить меня такая, чтобы Цілий рік не мала посуду. Або я уявляю, якщо чоловік трошечки такий далекий, ми якось схоже, і він починає розгадати ті ребуси, там дзвонив вже до своїх друзів, ніяк не може розгадати, що йому тобі робити? Шукати нову дружину чи що? Ні, ні. ні. Ну, все-таки там просіть вже не підказки какої-то, yeah. я не знаю. Ну, а от е, грим взагалі, як чи важко наносити, і що ви для цього використовуєте? Прості якісь е, візажчі, а я знаю, дитячий аквагрим, тому що я завжди з дітками спілкуюся. яка профессиональная косметика Обязательно, будущее. да. Для работы на профессиональной площадке, фото и видео, мы используем только профессиональную косметику, которая будет хорошо работать на фотокамеру, потому что фотокамера, она сейчас видит больше, нежели мы, глаз. Да, наш глаз, поэтому Косметика, которой работает мастер, это очень важно. Особенно с детками, да, я тоже много проработала с аквагримом. То есть там должна быть антиаллергенная да. обязательно краски. И когда человек на себя берет эту ответственность, ты должен понимать, ну, степень риска. Если да. это не испытанный продукт, то лучше не браться за это, потому что, ну, детки это все-таки очень опасно. Да. Ну, а в Залежке Дыла, ну, в взагал, Нет. Если, например, его постоянно там кожен день тобой зем, каждый день ты снимаешь, кожен день ты изменишь, например, другой внешний образ, сегодня там ты в одном, завтра в другом. Чи не будет так, что через 5 лет просто без грима ты выйдешь на улицу, або выйдешь только... <реш> <о> скажешь, <реш> что ты с гримом. <реш> так, так, або просто ховаешься. Так. Нет, слава богу, сейчас косметика позволяет ну, да, делать этот процесс более или менее безопасным и да, там, без вреда для нашей кожи. Но все равно нужен уход, правильный уход до и после. Но даже вот до Создание образа грим мастер должен сделать определенные процедуры, да, там, нанести определенную косметику на лицо. А, да, по поводу вода гримеров очень интересная тема. Все-таки у нас как бы ну вот это веня но не очень развито, да. С институтов, там, академии выпускаются студенты, которые гримеры, действительно молодцы, профессионалы, ребята, но им идти некуда. То есть они выходят. Они не втуток. знают, куда идти, да. И получается, вот Будиарт, он же зашел некоторое время, да, там в 90-х, но он был непрофессионально развит. Он был, ну, Ну, знаю, В 90-х занимался трошки иншим бодиартом. Ну, там он немножко у нас зашел, да, как-то в нем все разочаровались, все ушел. Сейчас это уже как бы, да, вот была неделя бодиарта в Киеве. На выставке мы участвовали, работали. Были шикарные работы, сделаны многими мастерами, да, полностью там приезжали мастера с Америки, по-моему, у нас целая с, с Австрии ребята, которые полностью керуют вот этим процессом. Фестивалі організовують, і получается, що вот такі вместе організації ми сейчас как команда да, помогаем этим молодим гримерам. Ми проводили конкурс там, где они показывают себе, они не своего там потенциального клиента. Работа, То, чтобы наша да, Україна да. даже видела цих дітей, как бы йшли в своє русло, потому да. что ну вони виходять в пустоту. А вот особисто ви викладаєте, де mm. ви навчалися, де здобували світу, і чи взагалі можливо ви просто їздите по різних майстер-класах за кордоном, були де? Ну, мы с Ирой учились в разных да, мастеров, но ну, познакомились у одного, где уже потом да, слился такой тандем, дуэт нашей работы, и уже потом мы создали свою компанию. И вот именно мы с Ирой позиционируем нашу компанию это как развитие молодых талантливых мастеров грима, боди-арт, и мы просто показываем миру, да, вот Украине, что вот есть такие вот мастера. Учились Ира, у нас художник профессиональный. Да, ну за да, заканчивала нашу Киевскую академию культуры и мастерства. дальше повышалась, очень много курсов, конкурсов проходила, обучалась. И сейчас уже, ну, как бы, есть уже опыт, опыт. какой да, за плечами, им хочется делиться. Потому что ну кто-то секреты не рассказывают. Мы делимся с вами. рассказываем да. все. Делимся. Давай. Да, любить людей, делиться да. с ними, как да. бы. Ну вот эту поддержку, когда эти студенты это чувствуют, ну вот они расправляют свои крылья, они идут да. с уверенностью дальше. А потому что на многих ставят крест, говорят, и там без руки или еще какой-то. Нет, главное поверить в человека. Да? И дать ему возможность Возможно. раскрыться, да. Вот поэтому мы с Ириной однажды все это спонтанно, ну вот пришла такая идея создать проект воркшоп. З вот, котрий ми тепер зараз їздимо вот. по регіону. До речі, да. для наших це глядачів розкажу. Знову, знову англійські слова. Я запишу себе. <laughs> Воркшоп проект нещодавно з'явився у нашій соціальній мережі. Вже по всіх по всьому інтернету гуляє. Натрапила я на нього не тільки у різних містах, але і в нашому місті Хмельницькому є, теж буде перебувати красо цей Май проект. Місяця, да, Так, що так Коли всех. він буде відбуватися, що там буде робити? 11-12 мая ми будемо Хмельницькому приезжаем целой командой, мы привозим чемоданы, пошлые косметики, бутафория. бутафория, и мы учим мастеров выходить за рамки, потому что все нас учили в каких-то определенных узких рамках, зашоренность. Да? За мы с Риной хотим сломать стереотипы, что, да, год. вот именно, чтобы просто был взрыв творческих, да, вот эмоций и потенциала мастера. Мы учим не только делать образ, мы учим делать Thank you. это как бы all look, да, beauty look, ну, полностью подходить к созданию образа. Это и аксессуар, и это образ, да, ну, да и какие-то одежды. Да, сейчас вообще стала же такая тенденция, да, там, допустим, мусор, мусор, из мусора можно делать красоту. красоту. Все-таки даже из тех же каких-то яичных лотков, да, которые Физу бумажные, зацветом, да, то, да то, оно размачивается, с него делаются такие невероятные вещи, то, что просто, ну, вот Наше смотришь и никогда не поверишь в это. И мы там, ну, вот вдохновить, да, на какой-то там, я не знаю, аксессуар может любая вещь, там, зайти в тканевый магазин, фурнитуры насмотреться, я не знаю, самому что-то сделать, Тут шишек можно ломать, ломать, покрасить. Можно дома все позбирать, чтобы все Я просто уже думаю, так до 12 травня надо было позбирать все. Да, нам. Нас с коллегой, мы познакомились с Ириной, с мастером замечательным, вот недалеко от вас, Бердичева. Она вот именно создает шедевры, просто искусство, произведение искусства из мусора. И этим она очень сильно отличается. Поэтому можно из мусора делать красоту и это нести в мир. Это же Пар, прикрою, но у меня такое вопрос, вы, вы не волнуетесь тем, что вы сейчас не учите многих студентов, многих да. людей, вы, вы не волнуетесь, что они могут вас переплюнуть, как ты не переплюну, вы говорите? А, они нас не переплюнут, потому что, поверьте, в наших двух головах столько идей, а, они а, все равно… Ну, такая людь, Нет, вообще, у меня такое мнение, вас, Да, знаете, <рэкзвит> если ученик перезашел своего учителя, <рэкзвит> это значит, <рэкзвит> да, заслуга учителя. Это есть одна из ваших миссий. Да, это люди, да, будут ещё краше не жить. Вот Андрей, да? почему мы, да, смотрите, ну вот как бы там столица, столица все нацелены, но регионы. Там же тоже есть эти мастера. Таланты. Ну наша задача, да, как специалистов, мы хотим в каждом регионе развивать мастеров, чтобы в угу. каждом городе был мастер, был специалист, угу. который то же самое мог бы делать, ну невероятные да. какие-то вещи, убрать эти зашоренность, убрать эти какие-то стереотипы, комплексы и работать, потому что многие говорят, это никому не нужно. Это только в Киеве? Угу. Нет, делайте э, вот э, мега Образи здесь і создавайте вот, это вот движение, да, да. будіарт мастерів, грімеров професіональних здесь. Я б знати, що хотіла. Дуже хотіла, щоб наші хмельничани не боялися. От дійсно які да. е, люди, які з цим пов'язані, з візажем, з мейкапом, угу. щоб вони не, не боялися, а хотіли щось створити, щось таке нереальне, круте, нове і розвиватися. Да. І ще хотіла запитати вас, які у вас роботи, от найтакі най, най, креативніші, найгіперможикі най нереальніші наш... виробляють. Стікляне наше. Лиза, я ее называю Стеклянная Лиза, мы принесли там наши фотоработы. Я просто хочу, чтобы Ирина рассказала, как создавался этот шедевр. Ну вот что, эта работа. Да, да. вот эта работа. Это получается, -а -а. что как бы, ну... Я понимаю, когда ты начинаешь, ну вот переходишь этот порог, когда ты начинаешь обучать, то есть уже за плечами много-много разных провалов. И ты уже на своих ошибках, вот как бы да, чтобы другие этих ошибок не совершал. Когда делается какая-то работа, ну это не обязательно, с первого раза будет там, и ну, все, 100% Шедевр. Да. вышло. Это все равно как бы там, первый раз мы сделали. Вот она у нас была такого рода, да, там, допустим. Она несовершенная была. А затем мы просто сходили, купили там такую жидкость, облили девочку водой, глицерином. ну, глицерином, и она получилась как стеклянная. Супер, друзья. Да, и вот что моделям, да, вот допустим мастерам, насколько модель она это все, мы лили и в глаза, в рот попадала, она говорила Ого. ничего, она вот, несла меня, эту нашу идею, работать, да, настолько так. важно работать с хорошими моделями. Поэтому, ну, большое спасибо моделям, которые приходят, поддерживают нас. Она наша топ. Она у нас была у Ирины не в одном образе. И когда мы ездили с презентациями, с мастер-классами и демонстрировали, да, показывали наши работы, все говорили, некоторые образы, они говорили, какой красивый парень. Но эту модель мы действительно заметили, когда мы поняли в ней андрогинность. Вот она... А я звук модель, короче. Она есть Из-за этого, yeah. зараз. Yeah. <laughs> так, друзі, oh, ми yeah. хотіли ще з вами yeah. от, от сфотографуватися. Yeah, нас? Yeah. У нас є така традиція, ми завжди робимо селфі, <laughs> <Так, Selfie. laughs> селфі. І викидаємо його в нашу публічну стрінку. Давайте. До побачення. Ви теж ж на Так, yeah. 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 обов'язково. На, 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 на багато yeah. телефонів, yeah. на, на багато yeah. телефоні. Опа. Так, no. так, так так, щоб переварити. О. Хеллоу. Я хочу пожелать. Ранковое побожание у 77 наших целых глядачам. Что бы хотелось пожелать, чтобы день ваш был прожит не зря, с какой-то пользой, обязательно, да, с верой в себя, с верой в будущее, да, с любовью. И мы, наверное, бы как компания, которая дарит красоту и творит. Не замыкайтесь каких-то своих... Приходите как к нам на воркшопы, когда да. мы будем, мы с вами будем рады вас видеть. Да, да, Мы будем делиться с вами секретами своими. Мы любим вас всех. И всем большой привет, хорошего дня. Да. Спасибо всем. Не бойтесь, приходите. Вам очень понравится. Будет очень интересно. Так что до встречи 11 Пока. числа. Ну а мы, друзья, с Андреем Ткачевым пожелаем вам всем завершенного ранку, Продолжим его, продолжим о.